Если ваши отношения с обувью стали как бразильский сериал, скрип, протест и треснувшая подошва, вам нужен терапевт. Мы — психотерапевты для вашей обуви. Проведем душевный разговор с кожей и вернем пару, которая снова станет лояльной и перестанет совершать побег от ваших ног. Ремонт. Нет, это научно-фантастический процесс регенерации. Мы не просто чистим, а проводим ментальный перезапуск обуви. Забирая ботинки, вы почувствуете, что они стали более приспособленными к жизни, чем до поломки. Это не путаница с новой парой, это магия Bleach Moscow. Разговоры с обувью не помогли, и она саботирует ваше движение.